поверишь! Теперь под песни примадонны российской эстрады танцуют фонтаны! Тот, кто придумал включить фонтан под эту музыку, угодил Пугачевой. Водная феерия растрогала Аллу Борисовну до глубины души. Вот я еще пока так плохо соображаю после этого. Они меня задели за живое. Под песни Пугачевой фонтаны танцевали целый час. Когда голуби полетели и лошадки, что-то меня это так прикололо, что аж слезы потекли. Ты не поверишь, для Аллы Борисовны это шоу стало настоящим испытанием. Знаете, я себя никогда не слушаю. И вдруг здесь пришлось прослушать это все первый раз в жизни, представляете? Оказывается, я очень неплохо пела. У меня было четкое ощущение, что уже сегодня юбилей. Просто потрясающе, просто это праздник, вы сделали праздник. И я видела, как люди принимали это. Спасибо вам большое. Ну все, теперь уже можно не петь, только делать шоу такое из того, что спето. С водой, с фонтанами. Я знала, что это будет прекрасно. Горы и поля, танцуйте все.